Здравствуйте, меня зовут Игорь Петрушихин. Сегодня я представляю компанию «Камин и печь Альма». В этом видео мы бы хотели поговорить о такой теме, как проектирование вашего камина или печи. Мы часто сталкиваемся с тем, что когда к нам обращается клиент для того, чтобы договориться об изготовлении камина или печи, по сути, его конструкция дома не готова к этому и требует дополнительных вложений. Это связано с тем, что на стадии строительства дома, как правило, не задумываются о том, как будет работать, как будет выглядеть и что же вообще будет из себя представлять будущая печь или камин. И в лучшем случае на стадии строительства под камин закладывают основание размером метр на метр, но как он там будет работать, выглядеть и что это будет представлять собой, все откладывают на следующий этап. Помните о том, что камин является сердцем вашего дома. И даже если он не будет являться основным источником тепла, то как минимум камин будет являться главным интерьерным решением в помещении, где он находится. И очень не хотелось бы, чтобы такой важный элемент, как камин или печь, был сделан как попало. И вот для того, чтобы этого не произошло, мы настоятельно рекомендуем проектировать ваши печи и камины заранее. Заблаговременное проектирование конструкции печи или камина позволит вам, первое, определиться с его положением в доме, что будет влиять на функциональность его в дальнейшем. Второе, это определиться с местом монтажа дымохода. Это позволит вам спроектировать правильно стропильную систему, лаги в перекрытиях и, в принципе, в будущем избежать лишних вопросов, связанных с монтажом дымохода. По этой теме мы, кстати, рекомендуем посмотреть видео наше, которое называется «Выбор места для установки дымохода» из цикла о том, как правильно выбрать дымоход. Третий момент – это получить точный периметр будущего основания под камин, что позволит вам изготовить его точно под конструкцию печи или камина и, например, максимально оптимальным образом уложить вокруг него теплые полы. Четвертое – это спроектировать необходимые коммуникации для правильного функционирования вашего камина. Ну, например, подводка трапа для отвода конденсата из дымохода, подводка воздуха на горение для вашего камина, развод горячего воздуха по другим помещениям дома, на второй этаж и так далее. Что немаловажно при проектировании конструкции камина. Следующий момент – это то, что вы можете связать свой камин с общей системой отопления дома, тем самым максимально повысив его эффективность. Ну, например, спроектировать завязку с термодатчиками или же подключить камин к водному контуру вашего дома. Ну и, разумеется, благодаря проектированию вы сможете оценить бюджет на ваш будущий камин, заложить его в общее бюджетирование проекта и тем самым более точно распланировать свое строительство. В последнее время к нам все чаще и чаще обращаются клиенты с просьбой спроектировать им камин еще до строительства дома. И мы реально делаем сейчас проекты на камины в домах, которые еще не начали строиться. Это, конечно же, очень приятная и очень правильная тенденция. И надеемся, что в ближайшее время это станет закономерностью для всех тех, кто строит свой загородный дом. Давайте на примере реального камина, который проектирует наша компания, рассмотрим основные этапы подготовки проекта отопительного камина или печи. Ну, разумеется, на основании того, как это делаем мы. Ни в коем случае не претендуем на истину в последней инстанции. Заказчик обратился к нам с задачей изготовления отопительного камина с хлебопекарной печью. Он прислал нам фотографии тех каминов, которые ему нравятся, и материалы по дому. Мы подготовили предварительное коммерческое предложение и, немного пообщавшись, пришли к мнению, что первым этапом изготовления камина будет правильным этап разработки его проекта. Заказчик финансировал проектирование камина, и мы договорились о встрече на объекте. На объекте мы подробно пообщались, выяснили задачи, которые заказчик ставит перед своим камином, сняли все необходимые замеры и определили следующие основные параметры. Первое. С точки зрения функциональности, точнее отопительных возможностей,
камин должен был обогревать минимум 2 помещения на первом этаже и 2 помещения на втором этаже. То есть всего 4 помещения. С точки зрения функциональности, несмотря на то, что заказчик хотел получить основной отопительный прибор в своем доме, но также хотелось сохранить эстетику камина. То есть достаточно большой очаг для того, чтобы можно было посидеть перед ним и посмотреть на огонь. А также должна была быть возможность приготовления еды на углях. С точки зрения ограничений, у заказчика был подготовлен фундамент, точнее основание, да, под этот камин, которое представляло собой винтовые сваи, перевязанные между собой швеллером. И вылезать за этот фундамент особенно не хотелось, так как помещения не слишком большие, и хотелось сохранить максимальное количество полезной площади. В целом, конструкция камина располагается в центре дома и является основным источником отопления. Поскольку отопительные каминные печи – это наш конек, мы с удовольствием приступили к разработке проекта, первым этапом которого является разработка концепции дизайна. Дизайн камина является основополагающим фактором для заказчика при принятии решения о выборе той или иной конструкции. Для того, чтобы подготовить грамотный дизайн камина, мы начинаем моделировать его. В пространственной модели дома, которая подготовлена на основании чертежей и размеров, полученных при выезде на объект, мы начинаем моделировать конструкцию камина. Мы выставляем дымоход, каминную топку, начинаем строить корпус камина, производим подключение топки к дымоходу, ставим конструкцию хлебопекарной печи и таким образом начинаем получать общие габариты камина. Мы стараемся размещать все элементы максимально компактно, но при этом сохранив все необходимые расстояния и отступы, которые предусматриваются в конструкции камина. Конечно же, сначала это смотрится смешно, но на самом деле вот такое пространственное проектирование позволяет нам подготовить максимально правильную конструкцию камина, которая на самом деле в будущем и будет определять его дизайн. В ходе разработки дизайна камина заказчик захотел посмотреть на возможное исполнение с угловой каминной топкой, что мы с удовольствием продемонстрировали ему. Но использование угловой топки не понравилось ни заказчику, ни нам, поэтому было принято решение использовать для камина призматическую каминную топку. Итак, мы пришли к общему пониманию концепции дизайна, после чего начали предлагать различные варианты возможной формы камина. После того, как форма была согласовано, мы начали экспериментировать с облицовочными материалами. И вот таким образом, за несколько итераций мы пришли к окончательному пониманию внешнего вида камина, то есть, по сути, подготовили и согласовали его дизайн. После того, как дизайн камина был согласован с заказчиком, мы приступили к разработке рабочей документации, точнее рабочих чертежей по камину. В подготовку рабочих чертежей входит прочерчивание конструкции и всех элементов камина. Это габаритные размеры спереди, сзади, сверху камина. Это подготовка разрезов каминов, необходимых для того, чтобы монтажная бригада могла собрать камин на объекте без лишних вопросов. Разумеется, мы прочерчиваем отдельные узлы подключения камина к дымоходу, сам дымоход, в том числе способ его гидроизоляции и так далее. После того, как у нас готов пакет рабочих чертежей и проверен нами, мы составляем спецификацию, которая описывает все строительные материалы, необходимые для того, чтобы построить камин по нашему проекту. И после подготовки спецификации мы составляем пояснительную записку, в которой в том числе описываем техническое задание для смежников, если такие работы предусмотрены проектом камина. И весь пакет документов передается заказчику. А дальше заказчик уже решает судьбу своего камина самостоятельно. Конечно же, те камины, которые мы проектируем, объекты, которые находятся недалеко от Санкт-Петербурга, ну, в том числе, разумеется, в области, там, Новгородской, Псковской, в Карелии, в Московской области, мы, как правило, делаем самостоятельно. Но нередко к нам обращаются
с задачей разработать только проект камина и провести авторский надзор. Особенно это актуально для объектов, которые находятся далеко от Санкт-Петербурга, в центральном регионе, на Урале, в Сибири и так далее. И в которых накладные расходы, связанные с нашими командировками на объект, слишком высоки и увеличивают значительно бюджет проекта. И в этом случае заказчику проще обратиться к нам для того, чтобы мы разработали проект, а выполнить его строительство уже непосредственно силами собственной бригады или силами мастера, который находится в регионе заказчика. Все же камины, которые делаются в нашей компании, проходят обязательный этап проектирования. Итак, мы спроектировали отопительный камин. Давайте же посмотрим, какие основные элементы мы использовали для его конструкции. В качестве дымохода мы использовали шидель Юни с диаметром дымовой трубы 180 мм. Каминные топки по ходу проекта менялись. Сначала это была топка с прямым стеклом, затем заказчик хотел попробовать топку с угловым стеклом, и в результате мы остановились на топке с призматическим стеклом немецкого производителя Schmidt, модель PANA 6757S. Это топка с открытием дверцы в сторону. И хочется обратить внимание на то, что заказчик сделал абсолютно правильный выбор для отопительного камина, выбрав каминную топку с открыванием в сторону, против каминной топки, у которой дверца поднимается вверх и которая имеет вот такой кожух, тем самым не позволяя нагреваться фронтальной части теплоаккумулирующего корпуса. В качестве изоляционных материалов, которые мы используем в этом камине, применяются материалы немецкого производителя Силка. Это материалы на основании силиката кальция, в основном твердые плиты, которые выдерживают высокие температуры до 1100 градусов, разумеется, являются негорючими, экологически чистые и не летают в сравнении с базальтовой ватой. Корпус же камина полностью изготовлен из шамотных плит толщиной 30 мм с поверхностью под штукатурку от немецкого производителя Wolfshoer Tannwerke. Сейчас камин о проекте, на который я вам рассказал, находится у нас на осмечивании, и я надеюсь, что мы будем делать этот камин по собственному проекту. Следите за нашим каналом. После того, как мы сделаем этот камин, мы обязательно выложим видео, посвященное этой теме. Если вы хотите заказать разработку проекта для вашего камина, заходите на наш сайт www.almut.ru. Звоните или пишите нам, присылайте материалы по своему камину, рассказывайте, что вы хотите получить, и мы с вами договоримся о том, как наиболее правильно и удобно для вас сделать проект для конструкции вашей будущей печи или камина. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк. А также мы рекомендуем посмотреть два видео с нашего канала по этой теме. Первое — это выбор места для установки дымохода, о котором я уже говорил. Там подробно рассматривается вопрос, как правильно выбрать место для дымохода, какие есть плюсы и минусы. А также видео об изготовлении отопительного камина, в котором мы рассказываем, как мы делаем уже камин по заранее подготовленному проекту. Если у вас есть вопросы по этому видео или в целом вопросы по каминам, печам, дымоходам, пишите мне на электронную почту. Мой адрес igorь@petrushihin.ru. Я обязательно вам отвечу. Если будет возможность, то помогу решить ваш вопрос, связанный с камином, печью, дымоходом и так далее. На сегодня, пожалуй, все. Меня зовут Игорь Петрушихин. Сегодня я представлял компанию «Камин и печь Almut». До новых встреч!